Здравствуйте, дорогие ребята и уважаемые взрослые! Я хочу прочитать вам рассказ Михаила Зощенко «Глупая история». Петя был не такой уж маленький мальчик. Ему было 4 года. Но мама считала его совсем крошечным ребенком. Она кормила его с ложечки, гулять водила за ручку и по утрам одевала его сама. Вот однажды Петя проснулся в своей постельке, и мама стала его одевать. Вот она одела его и поставила на ножки около кровати. Но Петя вдруг упал. Мама думала, что он шалит, и снова поставила его на ножки. Но он опять упал. Мама удивилась и в 3-й раз поставила его около кроватки. Но ребенок снова упал. Мама испугалась и по телефону позвонила папе на службу. Она сказала папе: «Приезжай скорее домой. Что-то с нашим мальчиком случилось. Он на ножках стоять не может». Вот папа приезжает и говорит: «Это глупости. Наш мальчик хорошо ходит и бегает, и не может быть, чтобы он у нас падал». И он моментально ставит мальчика на ковер. Мальчик хочет пойти к своим игрушкам, но снова в 4-й раз падает. Папа говорит: «Надо скорее позвать доктора. Наверное, наш мальчик захворал. Наверное, он вчера конфетами объелся». Позвали доктора. Приходит доктор в очках и с трубкой. Доктор говорит Пете: «Это что за новости? Почему ты падаешь?» Петя говорит: «Не знаю почему, но немножко падаю». Доктор говорит маме: «А ну-ка разденьте этого ребенка, я его сейчас осмотрю». Мама раздела Петю, и доктор стал его слушать. Доктор послушал его через трубку и говорит: «Ребенок совершенно здоровый. И это удивительно, почему он у вас падает. А ну-ка оденьте его снова и поставьте на ножки». Вот мама быстро одевает мальчика и ставит его на пол. И доктор надевает очки на нос, чтобы получше видеть, как мальчик падает. Только мальчика поставили на ножки, и он вдруг опять упал. Доктор удивился и говорит: «Позовите профессора. Может быть, профессор догадается, почему этот ребенок падает». Папа пошел звонить профессору. А в этот момент к Пете в гости приходит маленький мальчик Коля. Коля посмотрел на Петю, засмеялся и говорит: «А я знаю, почему у вас Петя падает». Доктор говорит: «Глядите, какой нашелся ученый карапуз. Он лучше меня знает, почему дети падают». Коля говорит: «Поглядите, как у вас Петя одет. У него одна штанина болтается, а в другой засунуты обе ножки. Вот почему он у вас падает». Тут все заохали. Петя говорит: «Это меня мама одевала». Доктор говорит: «Не нужно звать профессора. Теперь нам понятно, почему ребенок падает». Мама говорит: «Утром я очень торопилась, чтобы ему кашу варить, а сейчас я очень волновалась, и поэтому я так неправильно ему штанишки и надела». Коля говорит: «А я всегда сам одеваюсь, и у меня таких глупостей с ногами не бывает. Взрослые вечно что-нибудь напутают». Петя говорит: «Теперь я тоже буду сам одеваться». Тут все засмеялись, и доктор засмеялся. Он со всеми попрощался, и с Колей тоже попрощался, и ушел по своим делам. Папа пошел на службу, мама пошла на кухню, а Коля с Петей остались в комнате и стали играть в игрушки. А на другой день Петя сам надел свои штанишки, и никаких глупых историй с ним больше не произошло.